с Новым годом новое все пусть начинается, старое все забывается. Ибо забываю старое, я простираюсь вперед, как говорит для вас, поэтому останемся в печали, не И будем двигаться дальше. Сегодняшнее служение, первое служение, первое служение да, тысяч на двадцать Это радость должна быть. Радость тому, что Господь нас хранит, бережет. На сегодняшнее служение мы начинаем с объявления. Мы не делали объявления по поводу раздачи яиц. Если Господь приведет я одного самих об этом позаботимся. Но ну, мы знаем, что, если помните проповедь, когда была у нас на преломлении, были такие аспекты подготовка к вечере да, удаление нечестивых, как Бог говорил, грудь, чтобы он не прикасался к этому. И э, восстановление Нового Завета. Я не знаю, как почему мы видим, что люди да, приходят, да, но не долго задерживаются. Опять же, и проповеди меняли, и служение подстраивают. Ну, мы будем продолжать, потому что это тоже хорошо. Я уверен, что Бог, Бог даст, даст людей. Ну, как сказал пастор Глашин, да, он даже если вы сами собираетесь. Поэтому я специально давал объявление, чтобы посмотреть. На следующем мы дальше продолжим, мы пораньше. Ну просто если раньше давать объявление, то ну, многими потом вопросами еще дальше. Ну можно потом продублировать. Просто там много информации. Ну, а если кто то и просила, то это уже сразу, потом чтобы видели сразу. Либо он постоянно будет. Буду просить, хорошо, тоже. Ну, и все в силе, то есть никто не отказывается, все. пусть Господь благословит нас в этом служении, подготовить наши сердца для вечери Господней в этом новом году, потому что это правильное начало, правильный подход, правильная жизнь начинать ход с Господом. Псалом 62. Боже, Ты Бог мой, Тебя от за ищу я. Тебя жаждет душа моя, По Тебе томится плоть моя, и В земле пустой, И из Чтобы видеть силу Твою и славу Твою, Я видел Тебя во святилище. Ибо милость Твоя лучше, Нежели жизнь. Уста мои восхваляют. Так благословлю Тебя в жизни моей, Во имя Твое вознесу руки мои, как туками елей насыщается душа моя, и радостным глазом восхваляют тебя уста мои. Когда я вспоминаю тебе на постели моей, размышляю тебе в ночные стражи, ибо ты помощь меня, и в тени крыл твоих я возглавлюсь. Тебе прилепилась душа моя, десница твоя поддерживает меня, а те, которые ищут погибели душе моей, сойдут преисподнюю землю, сразят их силой меча, стану сами, как лисицы, Царь же возвеселится тобой, а восхвалить будет всякий клянущийся им, ибо заградятся уста говорящих и Пусть Господь благословит нас всех, чтобы мы с этим упованием жили и верили, что уста говорящих и заградятся всякое очень многое. А мы будем вспоминать о Господе каждый час, каждый раз, размышлять о ночных стражах, постели и верить в то, что он, он, наша помощь, Он наша защита, Он наша сила, Он наша крепость. Приглашаю вас молить и прославлять Господа нашего. Боже наш, мы благодарны Тебе за милость Твою благодать, которую Ты являл на течение всего года. Боже, благодарю Тебя, что во всех наших неудачах и слабостях, Боже, Ты проявлял себя, Боже, давал силу вставать и идти давал силу подниматься, Господь. Давал силу, Боже, и жизнь там была смерть, там, где была смерть, там, где казалось страшно, там, где казалось все, Боже, Ты приходил, Боже, и спасал. Мы верим, что Ты сохранил нас до сегодня, и верим, что Ты дальше нас сохранишь, Господь. И в этот воскресный день, начало нового года, начало нового служения, начало новой жизни, начало всего нового, ибо ты обновляешь весь круг земли, ты обновляешь внутреннего нашего человека, и просим тебя обнови и нас сейчас, Господи, наполни своей радостью, своей любовью, своей милостью, дай силы, дай благословения, дай открой новые перспективы, двигаться вперед, Боже, забывая все старое, оставляя все старое, и по-новому смотреть на все, по-новому смотреть на себя, по-новому смотреть на служение, по-новому смотреть на грех, то, что мы не считали грехом, Боже, то, что мы оставляли в себе, я уделю для развлечения, Боже, помоги взянуть это все по-новому, чтобы новая ступенька была нашего освящения, новая ступенька ближе к Тебе, Господи, Новый год ближе к Тебе, помоги нам все это реализовать чтобы мы продвигались все больше, чтобы мы не просто продвигались, чтобы мы бежали, бежали к Тебе, Господь, как на листалище. не просто, чтобы бежать, а бежать так, чтобы победить, не просто бить, чтобы бить воздух, а бить прямо в цель, Господь. Дай нам, Боже, служителям церкви, каждый тебя в этом составе, который ты нас собрал сегодня, именно целенаправленно служить чтобы мы не просто приходили, не просто служили, а чтобы мы могли активно это делать, Боже, чтобы мы могли в течение недели подготавливаться к этому, готовить людей, раздавать листовки, приглашать Господь, закупать эти продукты, Господь, чтобы раздавать людям, приглашать людей, Боже, чтобы этот зал наполнялся, наполнялся твоими именем, Господь. И благослови нас сегодня. Духа Священного. я знаю, что Ты будешь обновлять нас, Боже. Ты будешь давать силы, Боже. Ты будешь давать укрепление, ибо без Тебя мы не можем ничего. И мы питаемся от Тебя, Господи. Ты даешь нам силы. Ты даешь эту силу, Боже. Сегодня будь с нами здесь, Господи. Когда мы будем возвещать Твою смерть, Боже, только когда Ты придешь, Боже. Когда мы будем себе подтверждать это Евангелие, Боже, чтобы не были теми, которые распинают Христа в сердце своем и ругаются Ему, и кровь святую почитая за ничто, он опять возвращает своим старым грехам, как свиньи и псы, Боже, не дай нам быть такими, Боже, но дай нам, Боже, чтобы мы зацепились, Боже, за святую, преданную нам от святых эту заповедь, чтобы мы обновлялись, Боже, становились выше, еще больше, еще сильнее, еще крепче, Господь, осознавая свои слабости. Ибо только крепость, это только у тебя. Силы только в Тебе, Господи, и только через Тебя, и сами мы слабы, не дай нам гордиться, не дай плоти нашей возвышаться, Господи, над другими Боже. Мы помним апостола Павла тоже, мы помним, что он говорил, что понял о том, что нужно хвалиться немощью. что когда я серьезно, сила Божия, не делать ничего. Но мы слабы, Боже. мы осознаем это, что сами по себе мы не можем делать ничего и знаем, что мы сами по себе не сможем содержать эту цель. И знаем, что сами по себе мы не сможем, даже раздавая самые прекрасные вещи, покупая самые дорогие, мы не сможем содержать этого всего, удержать людей. Но мы знаем, что Ты, Боже, можешь. Ибо мы слабы, Боже, но Ты силен, Боже. Благослови, чтобы каждое сердце, Боже, которому было провозглашено Евангелие, которому было достигнуто и дано, Боже, что-то, без толка, Боже, чтобы это сердце наплоти на память, Боже, что, чтобы это сердце помнило об этом месте, Боже, и тянулось сюда, Господь. Благослови, Боже. Я верю, что есть какие-то весомые причины, что люди приходят, Боже. Мы знают, что и дьявол не дремлет и не пускает, Господь. Но мы знаем, что есть ты, который выше всего и прошу тебя, готовь нас нас крепкими сильными служителями через трудности, через падение, через немощи Боже, идти и понимать, что сила твоя, Господь. Помоги нам сражаться с грехами, побеждать, не просто сражаться постоянно, чтобы постоянно быть во борьбе, а чтобы приходили победы в этом году, чтобы мы побеждали, Боже, свою плоть, свою гордость, Боже. Свои числа и Господь, чтобы мы побеждали все это и шли к Тебе, Боже. Чтобы мы были без робота и сомнений, в радости, Боже, находили утешение в Тебе, Боже. Либо Ты спас нас, либо Ты дал благодать и Ты ведешь нас, Господь, и вводишь, Боже, в Новый год, Боже, в котором еще неизвестно, что будет дальше, чего ожидать. И мы знаем, что все будет с Тобой, Господь. То ли война, то ли бедствие Боже, мы спасены. То ли радости спасения, мы спасены. И мы всегда должны находить радость в этом. Ибо ты посылаешь и бедствие, и благополучие. А от твоих это происходит. Ты наносишь раны, ты врачуешь Боже. И мы исповедуем это, пусть мы все соглашаются с этим. Но это слово твое, которое ты открыл нам через пророка, Боже. Мы видим это. Мы видим и смиряемся перед Тобой, Боже. Мы смиряемся и смотрим на все это, да, и страшно нам, и дрожат суставы наши Господь. Но мы знаем, Боже, что ты не ослаб, Боже. Ты делаешь это, ты совершаешь это и тем самым спасаешь искупленных, избранных своих, Господь. Сани, Боже. благослови нас не умолкать, благослови проповедовать, когда запрещают. Не умолкать, когда запрещаю, Господь, говорить о Твоей величии, о Твоей славе, о Твоем спасении. Благослови, Боже, народ Украины, Боже, благослови, Боже, народ Казубинского, Боже, дай благословение церкви, каждый тебя и дары нам сейчас в радости, благословение в Твоем присутствии, благослови Тебя. Тебе за все славу, Великий наш Бог, Отец и Святой. Аминь.